Всем привет, ребят, с вами снова я, Лиза. И сегодня мы с вами будем делать, точнее исправлять лизун из магазина. Да, самый обычный лизун, который падает. Вот такой вот. Все нормально, самый обычный. Но мы будем, в принципе, он нормальный, я его недавно купила. Вот. Самый обычный лизун как лизун, но на слайм это не тянет. Он будет сильно рваться, то есть это так. Это нормальная игрушка, но для тех, кто любит его мягкость. А порастягивать его не получится. Даже если тянуть медленно. Для тех, кто напишет в комментариях, что надо медленно тянуть. Немного получается, но со временем рвется. Так, если прям тянуть, ну вот, в принципе. Какой-то получился, но я хочу добиться немножко другого результата. Ну и немного так щелкает еще немного. Но давайте с вами попробуем его по-другому исправить. Для того, чтобы исправлять, будем использовать, можно сказать, народные методы. У нас будет зубная паста и такой детский крем. Может, еще крем для рук. Посмотрим потом. Ну, потом разберемся, в принципе. И может из этого получится с вами. И с нами в видео присутствует мой кролик и 2 куклы. Напишите какие-то куклы и попробуйте угадать, какое у них имя. Ну, у зайца трудно имя отгадать. Но его имя тоже не буду говорить. Он просил никому его не рассказывать. Ладно, давайте попробуем, что ли, в него добавить немного пасты. То есть я его пока что так со мной немножко. У меня такая паста. Не знаю, мне кажется, можно его почти с любой зубной пастой. И она у меня чисто беленькая. Вот совсем крохотулечку добавить, чтобы много пасты не уходило. И это у меня тут немножко пасты. И перемешать. То есть, да, и вообще он может стать немножко, знаете, таким, как... Руки опять ничего немножко впасть. Многовато, может, добавила. Он может немного, знаете, так липнуть сначала по ходу к рукам. Потом еще можно будет размешать. И он теряет свою прозрачность. То есть был прозрачным, а стал совсем непрозрачным и стал как-то липнуть к рукам. То есть все говорят, что можно добавить пасту, а наверное, эта паста не работает. Но сейчас посмотрим. Даже если он немного испугается, то, смотрите, он стал тянуть. Ну, что он так рвется, он реально стал типа немного так тянуться и сразу, и быстро так тоже. Да, очень быстро, в принципе. Но руки после него, ну, липкие так немного. То есть и запах. Пошел по всей комнате запах. В общем, я его перемешаю и уже покажу вам результат. Вот, ребята, я его немножко размешала, и посмотрите сами. То есть, ну, я его сейчас немножко так вот расправлю. И то есть он стал значительно уже так тянуться хотя бы. То есть по сравнению с тем, что я показывала вам, ну, в начале видео, по-моему, разница есть. Но больше пасты я добавлять не буду, а то он опять будет липнуть к рукам слишком сильно. Давайте мы с вами попробуем. Так, а там шелестит. Ладно, давайте попробуем еще добавить такого вот детского крема. Видите, такие руки липкие. Да, такие не совсем липкие еще, а немного такие себе, не очень. И, можно сказать, немного такие скользкие, не знаю, что ли, стали. Я показываю полную правду. Есть такие типы слаймеров, которые очень любят, ну, там, всякое врать и так далее. То есть, типа, у них такие классные слаймы получаются. Только зря переводить продукт. Мы с вами их не зря переводим, а я показываю, как с магазинными лизунами, что можно с ними делать. Вот что интересно такое. И это надо замешать. Мне кажется, я всегда добавляю слишком много, но это не смертельно. Главное получить хоть какой-нибудь результат. Ладно, давайте я помешаю немножко на ваших глазах.
Прям стал так сильно трескаться даже. То есть, по-моему, разница есть. Такая прозрачная. То есть вы сами видели, и на ваших глазах буквально сделала что-то более-менее уже похожее на слайм, но все равно он рвется. Так что предлагаю добавить еще немножко крема. Делаем как дырочку такую, не знаю, норку делаем. Опять открываем крем. Немножко крема. Вообще, знаете, почему-то у меня некоторые друзья, ну такой, вот у некоторых есть каналы вообще-то, ну так сильно прям рекламировать не буду, но они мне просто так говорили в реальной жизни, что они добавляли в лизуны. Да, вот видите, рвется немножко еще, так что надо это делать. Они мне просто в реальной жизни говорили, что они добавляли в лизуны пасты, и она, точнее, не паста, а лизун, у них портился со временем. То есть сначала с ним можно будет поиграть, там, типа, да, он такой прекрасный, классный лизун, а потом он уже все, капут лизуну. Ну, не знаю, наш как-то получается. Может, нам удастся его исправить. То есть что-то похожее на слайм у нас может получиться. Не знаю, то есть у меня... Да, не очень. У меня нету таких денег прям больших на такие слаймы, да и в магазинах очень часто врут. Типа, да, слайм классный, будет тянуться, а потом... Ну, получается вот тоже лизун. Но если вы его получили, переходите на мое видео, сможете как-нибудь, может, спасти его. Может быть. Ну, как видите, вот с таким кремом, вот с такой зубной пастой, в принципе, получается что-то. Придет все равно еще мять можно так. Интересно все-таки. Немножко растянуть, так ну, помочь. И дальше уже тянуть самим. То есть он, наверное, не будет тянуться так, как прям реальные слаймы, но посмотрите. В принципе, норм. А я хочу прям большой сделать, сейчас я немножко закатом. Я его растянула уже в обе стороны. И он не только, может, даже по размеру увеличился для своей коробочки. Не, может, так кажется. Но это так кажется реально, потому что он очень хорошо стал растягиваться. Ну и в коробочку. Ой. Чего это там? Камера? Ну да. То есть вот видите, он потерял свою прозрачность, стал такой голубой. Вообще, когда я покупала его, я, можно сказать, так сейчас будет камера лагать. Нет. Да, лагает камера. Ну нет. Не могу тебе делать резкие движения. Ладно. Это небольшая проблема. Сейчас попробую, может, устранить. Так. А теперь еще и все лагает. Здорово. Ладно, давайте попробуем дальше. Так, ребят, что-то там полагивает. Ладно. Не обращайте внимания на то, что сейчас было. В общем, ребята, я буду уже заканчивать видео. Будет у нас вторая часть, потому что сейчас очень сильно начало лагать. Я знаю, из-за чего эту проблему я могу сама устранить, но не на камере. Так что скоро будет вторая часть. Всем пока!